Родник Акменицы, расположенный в одноименном урочище, находится северо-западнее озера Струста. С давних пор он является местом поклонения. Это подтвердили археологические раскопки, позволившие обнаружить большое количество монет. По всей видимости, их бросали в родник Акменица на счастье. Местные жители и приезжие набирают из него воду, которая, согласно поверью, обладает целебными свойствами. Неподалеку от родника расположена туристическая стоянка,